Так, дополнительно установленный бак на 140 литров. Вместо родного, сколько там, 80 что-то. Так вот все сделано. Непонятно. Вот тут нет резинки. Тут есть резинка, блядь. Непонятно, блядь. Так, ну и вот дополнительные листы под рессоры вставлены. По 2 листа вот. На дилере за это 40 с чем-то тысяч берут, как и за бак 44 там, что ли, по-моему, листы тоже 44, по 2 листа с каждой стороны. Да, и вот такое вот уебанство они делают. Подкрыл. Че это? Даже доска, смотрите, блядь, хуёво прокрашена, блядь. Целиковая стоит. Ну вот эти поперечные слишком редко, бля, мне кажется, стоят. Вот с этой стороны, кстати, есть хуйня тут. А вот с этой вот нету. Наверху вот какая-то хуйня непонятная. Вот так вот рессоры. По 2 листа. Мост. Причал, бля, прикольный. Наклеечки я уже сам приклеил. Вот Евросистоп. Третий. По 3 петли на будку. Этого мало, конечно. Ну и по 2 вот таких катафота. Ну, будка, я говорил уже, 10 евро палет, длина 5 метров, высота 2,20, 5, по-моему, или 2,20, ширина 2,08. Ну и здесь вот так все просто. Да, подкрылки уебищные. Брызговиков нет, какие-то кривые все, блядь. Спереди тоже брызговиков нету. И вот подкрылок, подкрылка, блядь, есть. Половины нету. Надо будет докупать. Тормоза уже дисковые здесь, задние. Стоит АБС.
ESP. Ну вот двигатель дизельный G21A. 21 двойка — это Евро-класс, второй класс. Должны уже пойти G51 5 класса. Ну, 5 класса тут вот эта хрень идет туда. Сразу отличается она. Буква А означает то, что здесь 320 крутящий момент. Есть еще G21B и G21C. B это 360 крутящий момент, и C это 420 крутящий момент, но это уже под шестиступку, потому что вот эта пятиступка, она крутящий момент такого не выдержит, это точно. Что здесь? Они сразу двигатель, ну сколько он, 2,5 литра, да. Компрессор сразу вот в заводском исполнении. Два. Один вот здесь стоит, один там может ниже стоять, но это один кондиционер, скажем, в салон, второй либо на установку, либо там в салон скорой помощи, либо там маршрутные автомобиля. Также здесь воздух от генератора идет. Вот подача масла сразу на него идет. Так что если генератор снимать, надо будет откручивать. Также сюда еще можно доустановить воздушный компрессор. Вот здесь вот устанавливается на пневму, там еще куда-то кому. Там также возможно там на газоны или там что-то вот тормоза у кого воздушные, может еще там что-то. Также с завода Бинар. Не знаю, темно сейчас. Бинар. Наш отечественный. Завод уже стоит. Ну, хорошо, в принципе. Как говорил, аккумулятор 75-й. На Pro комплектациях уже там мощнее, 83-й стоит. Так, что еще тут? Ну, система вроде бошевская стоит. Точно не буду утверждать, но вроде да. Потом вместо цепи стоит ремень зубчатый. С этой стороны не как у каменцев, там надо, блядь, снять все на свете, и коробку. И 100 тысяч замена, как говорят, каждые 100 тысяч ремень. Ну, не знаю, посмотрим. Бинар 5S дизель. Ну, проблема у первых была вот с этим теплообменником. Была отзывная компания, и вот сейчас какие-то другие ставят. Отличие в нем. Там какая-то отметка или что-то, я уж не помню. Но у дилеров, когда забирал, спрашивал, они говорят, что вот лично у них такого, никто к ним не приезжал с такой проблемой. Да, может там вообще какие-то самые первые были.
исправили. Ну а так двигатель по характеристикам, мне кажется, даже лучше, чем Cummins на бумаге. Но как он себя поведет? Есть машина уже со 100 тысячами пробег. Пока нареканий не было, но не знаю, вот это вот 2500 мотор прошел километров. Пока вроде расход снижается потихонечку. Сейчас 13 с чем-то показывает. С учетом того, что вот стоит, трахтит, установка работает, холодильная. Бывает по 5 часов простоять можно. Ну и пока новый, он всегда больше ест. Сейчас падает и падает. Посмотрим. Ну, плюс еще обтекателя аэродинамического нету. Парус все-таки здесь большой. Нужно будет поставить его. Да, и с нуля уже коробка. Подшипники первичного вала, когда нагреется коробка, проедешь там какое-то время, уже стоишь на месте, они, блин, брянькают, я не знаю, как то, блядь. Вот, наверное, поеду на дилер. Сейчас, не знаю, надо позвонить, узнать, когда у них записаться можно. Как раз думаю сделать нулевое ТО. Нулевое ТО сделать. Все-таки маслице. Надо поменять масло. Чем чаще менять, тем для мотора будет лучше. Посмотрим еще. Так что вот так вот.